Почему не проходит сухой кашель? Это может быть бронхиальная астма. Бронхиальная астма чаще всего проявляется приступами удушья, хрипами, свистами и затрудненным дыханием. Но иногда она может проявляться только сухим кашлем, и никакой одышки и удушья может и не быть. Просто вы кашляете, и непонятно почему этот кашель никак не проходит. У вас нет ни температуры, ни заложенности носа, ни ломоты в теле, а кашляете вы долго и упорно, неделями и месяцами. Так вот, как же разобраться, что это именно бронхиальная астма и что же такое бронхиальная астма? Для того, чтобы развилась бронхиальная астма, нужно два компонента. Первое – это аллерген. Аллерген – это вещество, которое у нас летает в нашем окружающем воздухе и, присаживаясь на наши бронхи, наши дыхательные пути, вызывает их гиперреактивность. Высвобождение гистамина, отечность бронхов и их сужение, то есть раздражение бронхов и приступы сухого кашля или одышки. Чаще всего астму могут провоцировать шерсть животных, цветение различных трав и растений весной, бытовая химия, строительная пыль. На самом деле, помимо строительной пыли и стройматериалы, которые используются при ремонте. У меня, кстати, очень интересный случай был в практике, когда я еще работала в поликлинике в одном доме, это была многоэтажка, новостройка, в одном доме у очень огромного количества людей встречались какие-то аллергические реакции. И чаще, кстати, довольно часто это были именно астматические разные реакции. И вот тогда мне тоже еще пришла мысль именно о том, что не всегда этот аллерген может быть бытовой химией, шерстью или пылью, а иногда это может быть связано именно с стройматериалами, то есть не какими-то некачественными стройматериалами, из которых этот дом построен, ну, соответственно, с неправильной вентиляцией. Также аллергенами могут выступать загрязненный воздух, загрязненный атмосферный воздух. Если вы работаете на вредных производствах с пылью, с конденсатом, с химикатами, то постоянное раздражение ваших дыхательных путей может провоцировать их гиперреактивность и вызывать бронхиальную астму. Также бронхиальная астма может встречаться у курильщиков, потому что они, соответственно, сами раздражают свои дыхательные пути каждый день табачным дымом. Но помимо аллергена, который будет раздражать дыхательные пути, нужен и второй компонент. Это гиперреактивность наших дыхательных путей. Об этом смотрите в следующем ролике.